Ребята, всем большой привет! Сегодня я хочу снять для вас мини-влог о том, как проходит мой день. Сейчас я направляюсь на массаж, мне дарили сертификат на 8 марта. Я еду вместе с Давидом, вместе с Пашей. Вот, и сегодня планирую я быть за рулем, но мне так страшно, потому что я ненавижу кольцевую. Ребята, всем большой привет! Сегодня суббота. Я продолжаю свой влог. Сейчас я приехала за посылкой, можно так это сказать. Точнее, нашла кое-какую очень красивую вещицу на куфере. И вот приехала на станцию метро Восток у нас в Минске, чтобы забрать ее. Здесь так красиво. Сегодня солнце. Я решила тоже быть очень красивой. Какая-то туча сверху, но ничего, нам это не помешает провести хорошую прогулку. Вот, так что оставайтесь со мной, потом покажу, что я купила или не купила. Ребята, я только что вышла от девушки, у которой я покупала плащ, который я нашла на куфере. И вы просто не представляете, я там просидела 2 часа, она работает тату-мастером. И она моя ровесница, ее зовут Настя. Настя, если ты смотришь это видео, я не знаю, что произошло, но это какая-то энергетика. Вообще, я просто не могла туда уйти. Я немножко начала общаться с ребятами, которые там делали татуировку, параллельно с Настей. И просто я не могла остановиться, мне так не хотелось уходить. Я не знаю, это из-за того, что я просто динозавр, который сидит в пещере и не выходит никуда дальше песочницы. Либо, знаете, когда ты просто понимаешь, что человек твой, и как-то мне так хотелось поговорить. Но там уже тоже очень много ребят пришло делать татуировки, и я поняла, что ладно. Итак, я там просидела час или 1,5 часа. Я в безумном восторге, во-первых, от плаща, потому что очень красивый плащ, и, во-вторых, вот атмосферой, которой я зарядилась. И я давно не чувствовала вот этого, не испытывала давно вот этого чувства, когда ты такой счастливый, и ты притягиваешь людей в свою жизнь, очень интересных, творческих, с которыми тебе хочется общаться. И правда, очень далеко, но я очень хочу посетить это заведение с другой целью, именно которая направлена на деятельность этого человека, то есть Насти, вот. Просто меня смотрят мои бабушки с дедушками, и я так завуалирована, чтобы они не понимали, о чем я говорю. Вот, но в целом, ребята, извините, у меня не очень динамичные видео, потому что я особо никуда не езжу, и мне пока вам нечего интересного показать. В целом я могу только рассказывать, но долго сидеть и смотреть на меня, как я что-то рассказываю, это тоже не очень интересно. Вот, но я надеюсь передать ту эмоцию, которую я уловила сегодня от той атмосферы, которая была у этой девушки в студии. Я оставлю ссылку на Инстаграм под видео, обязательно, кому интересна тема татуировок. Потрясающий человек, какая-то такая энергетика, я не знаю, раскрепощенная, открытая, вот просто, наверное, как моя. И в целом хочу пожелать вам хорошего настроения. И сегодня потрясающая была погода, я давно не была в этом красивом районе, здесь потрясающие красивые дома, красивые люди, красивые машины. И мне уже нужно ехать домой к моему детенышу и заниматься им. Я бы с большим удовольствием еще, конечно, прогулялась здесь в парке. Ну вот, купила тренч,
у Насти очень классный. Так что спасибо вам большое еще раз. Напоминаю вам то, что вещи покупать в секонд-хенде или на Куфере, или на каких-то других сайтах очень классно. Можно найти крутые вещи. И красивые, фирменные, и качественные. Вот. Поэтому это первый пунктик. Любите себя. И второе мое пожелание — это ловите хорошее настроение, потому что каждый день в этом мире что-то интересное происходит, и можно встретить удивительных людей, от которых тебе не хочется уходить и хочется пообщаться. Вот, и желаю всем быть счастливыми и радостными. Вот, и я вам немножко покажу то, что вижу я. Вот, наша национальная библиотека. И вот этот прекрасный, красивый район. По-моему, Чуелюскинцев он называется. Every second in the wake of the loss, I unravel under waves, so I'm tossed in the back and forth, the back and forth, in the back and forth, the back and forth. Да. Дава. Привет. Ты куда приехал? Ты приехал на море? О, на фоне туалета самое лучшее. Теперь куда ты стала? Это вы встали. Красавчик. Да, это море. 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 Дядя, где все вместе? Все вместе, да. Туда нельзя. Там все букашки, которые кровь пьют. Это велосипед. Хочешь на велосипеде кататься? Ребята, всем большой привет! Сейчас я нахожусь в лесу, и сегодня воскресенье. Вот я стараюсь, чтобы было интересно смотреть мои видео, чтобы я была в разных локациях. Здесь очень красиво поют птички. И сюда мы приехали с Давидом, с Пашей. Хочу показать цветочки. Здесь очень красиво. А можешь какое-то высокое разрешение? Как пчелку ты фоткала? Угу. Не знаю, как Такой это снять. фото было Подожди, поколение. Что, он не сможет так снять? Обалденно просто, как в сказке. Здесь можно фотосессию сделать красиво. Это было... Надо было по-другому снимать, чтобы ты не... Ой, колоски красивые. Какая красота. Ох. Пена. Где пена? Пена. Много. Много пены. Давид любит мокрое, чтобы было. Вот, палка тогда классно рисует. Какой ты молодец, умница. Буква О. Слушай, он прям скрижали какие-то начертил. Руны, да. Маг маленький. Мини-маг. Сынок, малыш, тебе нравится? Самое главное.
Молодец, очень красиво.